В густых изумрудных лесах заповедника Ред-Рокс, обширного святилища, где древние деревья сплетают свои замысловатые кроны высоко над залитой солнцем землей, скрывая секреты дикой природы, безраздельно властвовал он, могучий амурский тигр, захватывающий дух зрелища, полосатая шерсть которого была живым, меняющимся узором джунглей свет и глубокая тень. Они называли его «лесным призраком». И этот титул он заслужил благодаря своей пугающе бесшумной походке и сверхъестественной способности появляться из ниоткуда и исчезать в подлеске подобно призраку. Громкий утробный рев этого тигра мог заставить затаить дыхание любое существо в пределах слышимости, и этот звук свидетельствовал о неоспоримой мощи. Его невероятная сила и хищническая ловкость не оставляли места для соперников. Местные жители и рейнджеры шептались, что он был больше, чем просто животное. Он был самим духом заповедника. Естественно, многие преданные своему делу натуралисты и бесстрашные фотографы дикой природы лелеяли мечту запечатлеть хотя бы отдаленный, мимолетный взгляд на этого великолепного хищника, процветающего в своих тщательно охраняемых природных владениях. Эта история началась в один душный, влажный полдень, когда сам воздух казался густым и тяжелым, неподвижно повисая между деревьями, и все живое искало убежища и прохлады у извилистой реки. Стадо крупных, осторожных самбарских оленей, чья шерсть сливалась с пятнистой тенью, осторожно приблизилась к кромке воды, чтобы утолить неутолимую жажду. Их большие, чуткие уши постоянно подергивались, улавливая каждый едва уловимый шорох, каждый треск ветки, но они не замечали самого важного — пары пристальных, светящихся янтарем глаз, следящих за каждым их движением из-за густых зарослей бамбука неподалеку. Тигр, притаившись в листве, терпеливо наблюдал за происходящим. Он выбрал свою цель — крупного могучего самбарского оленя, казавшегося уверенным в себе, который, увлекшись водопоем, неосторожно приблизился к более глубокому участку реки. Скрученное напряжение взорвалось. Прыжок был сгустком сосредоточенной силы, молниеносным и смертельно точным. Огромный полосатый кот выскочил из своего укрытия, как стрела, выпущенная из лука. Начался хаос. Олени в панике бросились в рассыпную, их копыта взбивали грязь, поднимая фонтаны воды и ломая хрупкие прибрежные заросли, а выбранная тигром добыча, движимая первобытным страхом, отчаянно бросилась в бурлящую воду, надеясь переплыть безопасный дальний берег. Тигры — известные пловцы, сильные и чувствующие себя в воде как дома, и этот хищник последовал за своей добычей в реку без малейшего колебания, его охватил азарт погони, он предвкушал скорое и приятное завершение охоты. Но река, вздувшаяся и бурлящая от недавних горных дождей, оказалась гораздо более коварной, чем казалось на первый взгляд. Яростное, невидимое подводное течение захватило охотника и дичь с удивительной силой. Олень, от природы более легкий и, возможно, более отчаянный, отчаянно сопротивлялся притяжению. Собрав последние силы, он сумел освободиться и вскарабкаться на противоположный берег,
мгновенно исчезнув в густых объятиях джунглей. Однако тигр внезапно оказался в ужасающей ловушке. Возможно, его мощные задние лапы зацепились за невидимое под водой бревно, а может быть, злобный бурлящий водоворот с неотвратимой силой потащил его вниз. Какова бы ни была причина, он начал быстро проигрывать битву. Могучий зверь, бесспорный хозяин этих джунглей, обнаружил, что борется не за господство, а за саму свою жизнь. Его массивная голова показалась на поверхности, он хватал ртом воздух, но тут же снова уходил под воду. Его устрашающий рев, который обычно был звуком устрашения, превратился в серию сдавленных, отчаянных вздохов, поглощаемых стремительной водой. Сила, огромная и казавшаяся безграничной всего несколько мгновений назад, быстро покинула его. Его сознание начало меркнуть. Мир стал тусклым и далеким. Великолепное тяжелое тело обмякло в ужасающем жесте капитуляции и начало медленно и неумолимо погружаться в темные глубины реки. В этот самый момент Раджан, преданный своему делу и опытный рейнджер заповедника, совершал обход берега реки. Он проверял карту памяти на стратегически размещенной фотоловушке, сосредоточившись на знакомых схемах передвижения животных, когда необычное волнение, неистовый плеск и последовавшая за ним неестественная тишина нарушили дневное спокойствие. Его наметанный глаз сразу заметил оленя, в панике убегавшего на противоположный берег. Он сразу понял, что охота пошла наперекосяк. Но где же главный хищник? Взгляд Раджана скользнул по бурлящей поверхности реки. Затем он увидел это. Ужасающую вспышку полосатого меха, на мгновение показавшуюся под водой, прежде чем полностью исчезнуть. Леденящее душу осознание поразило его как физический удар. Тигр тонул. В это мгновение все мысли о личной опасности испарились, уступив место непреодолимому инстинкту спасти это редкое, бесценное существо. Раджан, не раздумывая, бросился к кромке воды. У берега было обманчиво мелко, но он знал, что всего в нескольких шагах от берега река значительно углубляется, а течение, как известно, очень сильное. Не теряя драгоценного времени, Раджан нырнул в удивительно холодную воду, твердо упираясь ногами, сопротивляясь неумолимому напору течения. Он вгляделся в темную глубину и заметил совсем рядом погруженную в воду фигуру тигра, пугающе неподвижную, почти лежащую на дне реки. Сделав глубокий вдох, он нырнул вниз. Холод поразил его организм. С большим трудом ему удалось ухватиться за тяжелые передние лапы зверя. Сам вес был ошеломляющим, почти невообразимым. Раджан напряг каждый мускул своего тела, его легкие горели, борясь не только с мертвым весом тигра, но и с мощным, непреклонным течением, которое боролось за то, чтобы удержать свою добычу. Медленно, мучительно, метр за метром он тащил огромное животное к мелководью. Его ботинки скользили по скользким камням. Наконец он дотащил неподвижное, потерявшее сознание тело до илистого берега и рухнул рядом с ним,
тяжело дыша, хватая ртом воздух. Тигр лежал совершенно неподвижно, его великолепные бока не поднимались и не опускались при дыхании. Несомненно, это был опасный хищник. Но в этот момент, лишённый своей силы, он был просто огромным, потрясающе красивым существом, балансирующим на самой грани между жизнью и смертью. Тренировки Раджана дали о себе знать, преодолев усталость и бурлящий в крови адреналин. Он действовал быстро и точно, как его учили, бесчисленное количество раз. Быстро и осторожно он проверил пасть и горло тигра, очистив их от речного мусора, чтобы убедиться, что дыхательные пути открыты. Затем, расставив руки, он начал отчаянно сдавливать грудную клетку, сильными ритмичными толчками воздействуя на массивную грудную клетку, пытаясь вернуть жизнь в неподвижные легкие. Секунды растянулись, казалось, на целую вечность. Пот капал с его лба, щипал глаза, но он не останавливался. Он пристально смотрел на неподвижную морду тигра, ища, молясь о малейшем признаке, о любом проблеске жизни. Надежда начинала таять. Сокрушительный страх неудачи давил на него, когда он вдруг увидел это. Едва заметное подергивание длинных усов, почти незаметное, за которым последовал слабый, судорожный вздох. Тигр яростно закашлялся, извергая поток речной воды. Его дыхание было прерывистым, неглубоким и ужасно неровным, но оно дышало. Волна безмерного облегчения захлестнула Раджана, такая мощная, что у него чуть не подогнулись колени. Он быстро схватил рацию, его голос был напряженным, но четким, и он кратко обрисовал критическую ситуацию на базе, попросив их оставаться в режиме ожидания, но заверив, что временно контролирует ситуацию. Из своей походной аптечки он достал маленький пузырек с жизненно важным стимулятором и с нарочитой осторожностью сделал инъекцию в мощную плечевую мышцу тигра. Затем, осознав необходимость осторожности, он отступил, давая пробуждающемуся гиганту пространство, готовый к любой реакции. Время, казалось, замедлилось. Тигр медленно, постепенно отходил от края пропасти. Он моргнул, его невероятные янтарные глаза открылись, но в них застыло смутное недоумение, и не было их обычной пронзительной силы. В них не было ни ярости, ни хищного огня, только дезориентация и глубокая слабость. Он сделал слабую попытку поднять свою массивную голову, затем с тихим стуком уронил ее обратно. Он попытался подняться, но его мощные ноги, обычно несущие его с такой грацией, подогнулись под ним. Раджан оставался настороже, но держался на почтительном расстоянии, тихо сидя неподалеку, наблюдая за каждым едва заметным движением, читая язык тела животного. Он почти физически ощущал, как жизненная сила медленно, осторожно возвращается в великолепное создание. Он заметил слабое подергивание хвоста тигра, первый робкий вдох влажного воздуха, и силы начали медленно возвращаться к нему. Солнце, превратившееся в огненный шар низко над горизонтом, окрасило сцену в оранжевые и золотые тона, когда тигр, наконец пошатываясь, сумел встать на все 4 лапы. Он повернул голову и посмотрел прямо на Раджана. Это был долгий, глубокий, немигающий взгляд, лишённый агрессии,
наполненный, возможно, чем-то похожим на зарождающееся осознание. Затем медленно, все еще неуверенно, но решительно, он повернулся и неторопливо шагнул в сгущающиеся тени джунглей, исчезнув так же бесшумно, как часто появлялся. Раджан, возможно, думал, что эта невероятная, душераздирающая встреча была концом истории, событием, которое случается раз в жизни, но он глубоко ошибался. С того дня что-то фундаментальное и необъяснимое изменилось в его одинокой работе по патрулированию обширного заповедника Ред Рокс. Он начал замечать разные вещи, сначала мелкие, на которые легко было не обращать внимания, а затем и более явные, не поддающиеся логическому объяснению. Однажды вечером, когда он проверял отдаленную границу, его крепкий автомобиль был окружен стаей рычащих диких собак с явно враждебными намерениями. Раджан почувствовал неподдельный страх, оказавшись в ловушке и в меньшинстве. Внезапно, словно материализовавшись из густой листвы, появился тот самый тигр, молчаливый и внушительный. Из его груди вырвалось низкое угрожающее рычание, которое говорило о многом. Собаки, мгновенно распознав превосходство, в ужасе бросились в рассыпную. Тигр долго смотрел Раджану в глаза, прежде чем скрыться в лесу так же быстро, как и появился. В другой раз Раджан наткнулся на свежевскопанную землю, указывающую на браконьерскую ловушку, незаконно расставленную с целью покалечить или убить человека. Но сама жесткая проволочная петля была искорежена, сломана, пришла в негодность, а на мягкой земле вокруг нее были отчетливо видны отпечатки огромных лап тигра. Это выглядело не столько как несчастный случай, сколько как преднамеренное уничтожение. Ему казалось, что невидимый, могущественный страж незаметно наблюдает за ним, расчищая ему путь, вмешиваясь в моменты скрытой опасности. Конечно, Раджан, человек науки и здравомыслящий, постоянно напоминал себе, что тигр остается диким, непредсказуемым животным, ведомым инстинктом. И все же он не мог избавиться от глубокого, стойкого ощущения, что между ним и лесным призраком установилась уникальная, почти мистическая связь. Существо, чью жизнь он спас от гибели в тот день у реки. Тигр не стал ручным и никогда не искал общества человека в обычном смысле этого слова. Но в моменты опасности, скрытой или явной, он, казалось, появлялся как молчаливый грозный защитник, возможно, по-своему диковатый, возвращающий огромный долг за неожиданно возвращенную ему жизнь. Эта поистине удивительная история служит убедительным напоминанием о том, что даже в самых неистово диких сердцах может таиться способность к чему-то похожему на благодарность, и что акт человеческой доброты, проявленный неожиданно, может отразиться самым удивительным и неожиданным образом, эхом разносясь по безмолвным джунглям. Друзья, если эта история о невероятной связи между человеком и тигром тронула вас или произвела впечатление, пожалуйста, поддержите нас лайком и подумайте о подписке на наш канал. Мы намерены продолжать делиться с вами самыми впечатляющими и трогательными историями из огромного
неприрученного мира дикой природы. Искренне благодарим вас за просмотр и надеемся увидеть вас снова в следующий раз.